Господи, именем Иисуса, так хотим слушать от Тебя, и не от человека. Говори, Господь, ибо Твой народ слышит. Я противостою этого духа осуждения в зале. Именем Иисуса противостою и сокрушаю этот дух. Я аннулирую всякого духа скептицизма. Я провозглашаю торжество веры и дух победы в этом месте. Именем Иисуса Христа. Благодарю Тебя, Господь, что небо открыто, чтобы помазывать своих детей. Именем Иисуса. Мы сокрушаем всяких сомнений. Мы сокрушаем также всяких угнетений, все, что проблемы с болезнями, то, что мешает людям полноте служить Господу. Повелеваем именем Иисуса этим проблемам прекратиться с этого же дня. Властью Бога постанавливаю это. Прекрати. Говори в свободе Божией. Теки в Твоем духе. Now, Отец вечности, приди и восторжествуй среди нас. Это рак в груди, я заклинаю. Именем Иисуса, рассосаться. Ты дух рака, тут же удались, прочь. И пускай свобода приходит к дочке Божьему. Божьей. Во имя Иисуса. Полное исцеление сейчас же. Да. Слава Тебе, Господь. Именем Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Исход 24. 9 по 18 стихи. 9 по 18 стихи. Потом взошел Моисей и Аарон, Надав и Авиуд и 70 из старейшин Израилевых, и видели Бога Израилева, и под ногами Его нечто подобное работе из чистого сапфира, и как самое небо ясное. И он не простер руки своей на избранных из сынов Израилевых. Они видели Бога и ели, и пили. И сказал Господь Моисею: «Взойди ко мне на гору, и будь там, и дам тебе скрижали каменные, и закон, и заповеди, которые я написал для научения их». И встал Моисей с Иисусом, служителем своим, и пошел Моисей на гору Божию. А старейшинам сказал: «Оставайтесь здесь, доколе мы не возвратимся к вам. Вот Аарон и Ор с вами. Кто будет иметь дело, пусть приходит к ним». И взошел Моисей на гору, и покрыло облако гору, и слава Господня осенила гору Синай, и покрывало ее облако 6 дней, а в 7-й день воззвал Господь к Моисею из среды облака. Вид же славы Господней на вершине горы был пред глазами сынов Израилевых, как огонь поедающий. Моисей вступил в средину облака и взошел на гору, и был Моисей на горе 40 дней и 40 ночей. Спасибо, пастор. Я хочу проповедовать сегодня на тему наиважнейшее. Это редкое слово. Я не говорю важнейшее, я говорю наиважнейшее требование Бога своему служителю. Наиважнейшее требование Бога своим служителям. God's paramount requirements for His leaders. God's paramount requirements for His leaders. В этом месте Писания мы видим, что сам Бог, скажите, сам Бог,
обращается к своим лидерам и непосредственно главному лидеру, Моисею. В 12 стихе Бог говорит: «И сказал Господь Моисею: зайди ко мне на гору и будь там». О, вау! Скажите: зайди ко мне на гору и будь там. Еще раз. Now, еще раз. Кто-нибудь здесь служитель или нет? Кричите «да». Наиважнейшее Божье требование к вам — это ваша жизнь. Зайди ко мне на гору. И что там делать? И прибудь там. Alright? Если вы не приучили себя к этому наиважнейшему занятию, вам нечего делать в царстве. Если не приучили себя, что нужно делать? Нечего делать в царстве. Я хочу обратиться к тем служителям, которые будут рукоположены сегодня. Вы ждете, очевидно, чтобы помазание пастора Сандея перешло к вам. И хорошо желаете. Вы ждете, безусловно, чтобы благодать Божья пришла на вас после этого помазания. И, конечно, безусловно, хорошее желание. Извините. Человек, у кого геморрой в зале, положите руку на себя сейчас. Я сокрушаю этого духа геморроя. И повелеваю прекратиться мучить этого человека. Это дух нечистый. Перестань это делать. Во имя Иисуса. А также эта проблема поясницы в спине. Именем Иисуса заклинаю тебя. Перестань мучить этого человека. Именем Иисуса. А также это десятки тысяч долги, которые висят на этого человека. Властью и голосом Божьим аннулирую этот долг. И повелеваю именем Иисуса, чтобы она была оплачена. Во имя Иисуса. Будьте свободны. А также мужчина, который имеет проблема с семейной жидкостью. И у вас она почти как вода выходит. И она не способна производить. Именем Иисуса. Эта проблема я повелеваю с корня решиться. Именем Иисуса Христа. Будьте исцелены и здоровы. Другой человек, который получил операцию в голове. У вас была операция в голове когда-то. Операция в голове. Но все равно следы остались болезненные. Положите руку на эту голову. Именем Иисуса Христа. Я заклинаю этого духа немощи. Прекрати мучить моей сестры, моего брата. Именем Иисуса. Будьте исцелены и здоровы. Аллилуйя. Помазание можно передать, но слушайте меня, если вы не научитесь этому искусству уединения с Богом, если вы не сделаете это самым большим вашим приоритетом и вообще вашим единственным служением, вам даже не надо выйти сюда, чтобы я за вас помолился. Потому что вам нечего делать на ниве Божьем. Нечего. И причем, имеется в виду, даже если вы призваны в бизнесу, или вы призваны в политике, или вы призваны в общественной жизни, если вы не поймете и не примете решение для себя, что Господь, мое единственное служение будет искать твое лицо и пребывать с тобой на горе. Если ты не примешь это решение, так я даже не хочу, чтобы вы были в моей церкви или подо мной. Не хочу абсолютно. Потому что есть пастора, которые уезжают из Киева или наоборот в другом городе. Они думают, пастор Сандей не чтобы здесь контролировать. И я могу жить как хочу. И спят, и кушают, и нет результата, полагаются только на благодать. Или у них какие-то маленькие смешные результаты, 200 человек в церкви, и думают, что это достаточно.
и не ищут Бога, и ничего, так не назовите себе, что вы связаны вообще с пастором Сандеем. Давайте прощаемся по-хорошему, хорошо? Это я вам перед Богом говорю. Извините, человек, который большой палец беспокоит вас, она просто шершит вас. Вы не можете сидеть, вы не можете писать. Получите исцеление сейчас, пожалуйста. Слушайте, я хочу вам рассказать о своем свидетельстве. У меня, честно говоря, если перед Богом вам честно сказать, чем я больше занимаюсь служением, и почему я пишу книгу «Как быть пастором без слез». Мое служение не пасторство, поймите меня. И Бог даже не призывает нас служить Ему. Вы знаете, что Бог призывает нас делать? Познать Его. Или побыть с Ним. Какой успех ваше служение, все спрашивают. А потому что у меня нет служения. Вы знаете, какое у меня служение? Единственное. Я занимаюсь самим Богом. Это мое единственное служение. Остальное — церковь, проповеди, помазание, чудеса, книги. Остальное — мое удовольствие, мой хобби, мое наслаждение. И единственное служение, которое Господь хочет вручить вам сегодня, когда на вас возложим руки, или те, которые уже служили до того, слушайте меня, ваше единственное искреннее служение — это заниматься поиском Бога. Поиском Бога. Поиском Бога. Без этого у вас нет служения. Даже если результаты какие-то есть физические, даже если какие-то показатели есть физические, это все туфта. Это все туфта. Это все временное явление обманывающих себя. Виктор улыбается. Туфта — это интересное дело, но это правда. Бог не призвал нас на бегизну, бегать туда-сюда, суетиться и туку-туку-туку-туку. Конечно же, я не пуритист или, пуритан, я не такой, или я не монах, который говорит, надо только молиться с утра до вечера и все. Мои служители, они меня знают. Если кто-то работает в офисе или в церкви над людьми, с людьми, наверное, большего труженика и трудоголика не найдете, чем я. Но для меня это все как прогулка. То, на что перед Богом, что на самом деле берет мое время, то, над чем я на самом деле напрягаюсь, где я напрягаюсь, где я действительно занимаюсь, то это поиска Бога. Потому что когда я молюсь 2 часа, мне хочется уже упасть или идти спать. А я думаю, я себя составляю, мне нелегко в это время. Вот там я напрягаюсь. А чтобы молиться за людей, чтобы проповедовать, я вообще не напрягаю на это. Чтобы в офисе идти работать, это вообще ерунда. Вот то, где я напрягаюсь, где я на самом деле работаю, это когда я иду в уединение, каждый месяц, на неделю, закрываю, когда мой ребенок рождается маленький. Моя жена только что приехала, и я вижу, я должен уединиться. И я должен сказать пока ребенку, который еще не слышит пока. А Фарез, который 5 лет, говорит, папа, зачем тебе уйти постоянно в эту комнату молиться? А он же знает, он сам может доехать, куда я молюсь. Мы проезжаем машину, он говорит, пастор, вот это твой дом молитвы. И недавно, когда я уходил последний раз, он говорит, папа, зачем тебе уходить в этот дом молитвы? Целую неделю. Я говорю, почему? Он говорит, я не хочу, чтобы ты ушел. Он не говорит, я не хочу, чтобы ты пошел проповедовать, потому что на это я трачу время, он даже это не замечает. Он не говорит, я не хочу, чтобы ты, занимался в офисе, он даже это не замечает. Это не то, что берет мое время. Он заметит только одно, что у пастора, ему 5 лет, он уже знает, что пропадает куда-то. Я говорю, я ему объяснил, но он понял. Когда он понял, он говорит, пастор, папа,
Тогда иди. Только следующий раз я хочу, чтобы ты меня брал с собой. Когда он понял. Он уже хочет уединиться с 5 лет. Потому что он видит пример папы. Слушайте, церковь. То, и это нелегко. Вот там я трачу силу. Это сила для меня уходить от жены. Когда я только что приехал откуда-то, мне все равно надо уйти к Богу, потому что это приоритет выше гор. Мое время с Богом, моя занятие с Богом, мой поиск с Богом, больше семьи, больше жены, больше церкви, больше проповеди, больше славы, больше все. Я этим единственный болезнь, который я заболел, который неизлечимый. Быть одержимым Богом. Вот, если вы не хотите вот так жить своей жизнью, не тратите время на планете Земля. И тем более не скажите, что вы связаны с пастором Сандеем. Я жестко говорю, правда ли? А потому что она настолько серьезна. Слишком много людей думают, что у них есть церкви или служение, только потому что есть вот людей, которые собираются. Это не ваше служение. Ваше служение, насколько ты можешь заниматься самим Богом, поиском Его, познанием Его. Через общение с Ним, через молитвы, через Слово Божие. Вот это единственное служение, это наиважнейший приоритет. Каждый день у тебя должно быть сколько часов, которые ты выделяешь. Люди спрашивают меня, сколько ты молишься? А я не хочу сказать, сколько я молюсь. Потому что это не твоя проблема. Это мое личное дело с ним. И вообще это не по правилам. Тогда думаешь, что если я буду молиться 10 часов в день, тогда я буду Божье помазанный. Нет. А я знаю одного человека, который молился меньше меня каждый день, но более помазанный, чем я. Вы знаете почему? Потому что не в молитве, а в общении с Ним Бог делает. Хождение с Ним, познание Его. Вот где разница. Кто-то может молиться больше, я 10 раз, но когда я стою на сцене и начинаю говорить, люди скажут, что откуда этот появился там. Разница сразу будет видно. Почему? Потому что надо его познать. Цель молитвы вообще-то для того, чтобы познать его. Это всего лишь инструмент. И Библия тоже. Мы не считаем Библию для себя. Цель Библии для чего? Чтобы познать, общаться с Ним. Поэтому Смит Вигглсворт, который я сказал, что я больше него даже молюсь, и вы тоже больше него, наверное, молюсь. Когда он его спрашивал, сколько ты молишься, он говорит, 15 минут. Как это ты тогда такой помазанный? Он говорит, а потому что полчаса не проходит, чтобы я не общался с Ним. Вы не поняли его, это самое? Поняли кто-нибудь? Он говорит, самое больше я молюсь 15 минут. А почему ты такой помазанный? А потому что полчаса не проходит, чтобы я с ним не общался. Это называется хождение с Ним, окей? Хождение с Ним. Но для некоторых из нас, которые еще не такие дисциплинированные или шутки в духе, мы используем законы, чтобы помогать на себе. А что такое законы? Ну, мы начинаем с законом. Я говорю в своей церкви. Каждый служитель должен молиться каждый день 2 часа. Это закон. Но закон помогает тебе дойти до того места, где ты станешь взрослым. Вы понимаете меня? Где это уже входит в жизнь, саму жизнь. А я говорю каждому члену верующему, я говорю, если ты молишься меньше часа в день, ты вообще не верующий в нашей церкви. Почему я даю такие жесткие вещи? Я понимаю, это закон, да, это закон. Но закон надо для начинающих, для детей. Закон это путеводитель. Кому?
ко Христу. Но когда ты познаешь Христа, это я так себя дисциплинировал раньше. 2 раза в неделю постился, несколько часов молился, по 4-6 часов молился, когда я искал Бога каждый день. Но когда я дошел до определенной точки, я понял, что все это уже не для меня. Я уже хожу с Ним теперь. Я дружу с Ним. Он здесь со мной. Я вижу Его теперь каждый день. Это уже другой уровень, но надо до этого дойти. Кто-нибудь слышит меня или нет? И это то уровень, который Бог говорит Моисею. Поднимись на гору. Пока ты поднимаешься на гору, нужен закон. Но когда ты уже поднялся на гору, единственное, что требуется сейчас, это пробудь с Ним. Ты просто уже пробиваешься с Ним и все. Общение Святого Духа. Ты уже просто пребываешь с Ним и все. Сам Бог призывает Моисея это делать, подняться на гору. Почему? А потому что для него, для Бога, самое важное для своих служителей это вот это. Он понимает, что у него 1 миллион человек там ждет, 1,5 миллиона там ждет. Бог понимает, что они могут бунтовать, проблемы, им надо пить, им надо кушать. Но Богу это не волнует, что им надо кушать. Богу это не волнует, что у них нету воды. Богу это не волнует, что у них нету маны. Богу это не волнует, что они могут жаловаться и роптать и так далее. Бог хочет этим научить нас, как лидеры, что никогда не займись повседневными делами церкви и не позволь повседневными делами, мелкими делами церкви тебе так нагрузить, что тебе некогда подняться выше на гору. Оставь все мелочи жизненные, оставь все суеты, оставь все повседневные проблемы, оставь все вопросы. Бог видит и поднимись на гору. Потому что там на горе ты получишь инструкцию для решения земных проблем. Еще раз скажу. Там на горе ты получишь инструкции для решения каких проблем? Земных проблем. Почему? Потому что небо, горы всегда легче и лучше видны земные ситуации. Когда ты поднимешься на гору, тебе так станет ясно все ситуации. Все карты расставлены, так ясно. Ты начинаешь думать, боже мой, зачем тогда я переживал, когда я там был внизу? Вот, у тебя были переживания, потому что ты был внизу. А если ты сможешь только чуть-чуть подняться выше, ты увидишь ситуацию так легко, и поймешь, что не надо было вообще волноваться. Вот почему я говорю, можно быть пастором без слез. 12 стих еще раз прочтем. И сказал Господь Моисею, зайди, ко мне на гору, и будь там. Мне нравится это. И что будет, и что ты делаешь, когда ты заходишь на гору? Будь там. Иначе говоря, уединение с Богом не должно быть однократное явление. Или, как это сказать, единовременное разовое явление. Потому что я знаю некоторые наши пасторы, которые сидят здесь сейчас. Я их всех загнал однажды. Что если вы не идете на уединение, все, вы не мои служители. Вы знаете, пошли первый раз, а потом смотришь, пропустил первый месяц, а потом уже молчаливо пропускай второй, а потом молится, чтобы пастор уже не нагадал. На 3-м месяце, чтобы пастор уже не напоминал. А потом через полгода опять прибежит, когда припекло. Но слушайте, не в том-то дело.
Должна быть образом жизни. Нет, пастор, я пропустил, потому что у меня была поездка тогда, а вот на этот раз я заболел, а вот, ну, ерунда, уговоры, привет. Ты что, кого обманываешь, пастора или что ли? А? Пастора или что ли? Поднимись на гору. И что там? А? И прибудь там. И что там делать? Что-то вы, ребята, умокли. Прибудь там, прибудь там, прибудь там, прибудь там, прибудь там. Дисциплина в общении с Богом самая сильная вещь. Стабильность самая сильная. Если ты будешь молиться даже 15 минут каждые полчаса, это сильнее, чем ты будешь молиться по 10 часов, но каждый месяц. Еще раз скажу. Если ты будешь молиться только 15 минут каждые полчаса, это намного сильнее, чем если ты будешь молиться по 10 часов, но раз в месяц. Стабильность и постоянство играет решающую роль, когда речь идет об общении с Богом. Постоянство. Постоянство. Поэтому не важно, сколько часов тебе получается молиться в день. 2 часа или 3 часа. Но даже если это каждый час или только час в день, но будь уверен, что ты постоянен в этом определенное время и не меньше этого времени, которое ты назначил. Постоянство. Будь там, будь там, будь там. Не просто поднимись, а потом исчез. Бог не любит ненадежных людей. Он не любит ненадежных людей. Он не любит ненадежных людей. Он любит, чтобы его служители были надежными. Когда ты поднимаешься на гору, друзья, и тебе, и дам тебе скрижали каменные, потрясающие вещи. Горы и общение с Богом, когда мы занимаемся Богом, это есть место откровения, когда Он открывает свое сердце тебе. Он открывает свое сердце тебе. Он дает я дам тебе. Скажите, на горе Бог что-то вручает. Бог что-то вручает. Я не слышу вас. И Он вручает это только на горе, друзья. Те, которые ищут бизнес-планы, некоторые ищут откровение, каким делом заниматься, поднимись на гору, и ты вернешься с крижалем, дорогой. Но что я сказал? Поднимись, и что? И вернешься с крижалем. У тебя нету откровений, потому что ты еще внизу. Ты где находишься? Внизу. Внизу. Не бывает человека, который поднимается высоко к Богу на дружбу с Ним, чтобы у него не было послание. Причина, почему единственные проповеди, которые у тебя есть, это переписанные проповеди. Это только потому, что ты еще недостаточно высоко поднялся. Потому что когда ты поднимаешься высоко, у тебя ты будешь как книжник, который выносит и старое, и новое. Помимо те старые, которые Бог уже кому-то дал, это будет, само собой, но ты тоже будешь выносить какие-то новые, которые ни одно ухо еще не слышал. Окей?
Я говорю, которые ни одно ухо еще не слышал, окей? Старое и новое. Книжный. Один парень мне рассказывал, он будет свидетельствовать завтра, который меня вдохновил. Чем он меня вдохновил? Он напомнил мне о себе самом, моим поиском, как я стал богоискателем. Он рассказывал мне, что один пастор ему рассказывал в России, или где-то там, что в Беларуси, что он слышал, как пастор Сандей сказал, у него 1000 проповедей, которые у него написано, он еще не проповедовал нигде, и еще не слышал, чтобы кто-то где-то проповедовал или читал где-то. И он говорил, он пастор это сидел и говорит, Боже мой, ну как это так, какие-то чушь абсолютные, какие-то, ну, как это 1000 проповедей, написаны, даже еще не прочитаны. И нигде еще не слышал эти проповеди, чтобы они были прочитаны. Он говорит, я запомнил это, но я думаю, это нереально. Он говорит, через какое-то время, когда он начал искать Бога, проводить 4 часа каждый день с ним, он прибежал к этому брату и говорит, слушай, Сергей, теперь я знаю, откуда у Сандея эти 1000 проповедей. Я знаю, где он берет их. Ты не можешь подняться достаточно высоко, чтобы ты не вернулся с крижалем. Причем крижалем, который написано прописи у Бога. Не твоими выдуманными какими-то сказками. Не поняли меня. То я не то, что у тебя будет свои какие-то проповеди, какие-то придумали, зачинил, с того лепил, с того взял, туда лепил. Скрижалю, где написано прописи у Бога. Божьими руками, Божьими словами. И ты приходишь и становишься оригиналью. Даже в миллиардном мире. Становишься кем? Оригиналью. Где? Миллиардном мире. Оригинал среди миллиарда. Где это все рождается, друзья? Не позволь, чтобы работа забила тебе так сильно, что тебе некогда удраться к Богу. Или как мы говорим, удриться, да? Убежать Богу. Но я специально сказал слово удраться, потому что буквально это то, что надо делать. Буквально это то, что надо делать. Суета тебя так со всех сторон схватывает, что буквально надо удраться, я говорю. Убежать не то слово. Иисус постоянно этим занимался. Он постоянно убежал. От толпы людей, от народа и так далее. Некоторые из вас слушаете все то, что мы слушаем сегодня. То в школе открываются, то студенты каются, то тюрьме дверь открывается, то проституткам, то где-то еще. И вы думаете, идеи у меня приходят. У меня идеи появился. Я это тоже начну. Я то тоже начну. Я отношусь это. Привет. Ты можешь начать их сколько хочешь. Ты можешь начать их сколько захочешь. Но если ты не пробьешься сначала в духе и не получишь печать Бога Отца, что нужно получить? Печать неба. Если ты не получишь печать неба, на эти все произведения или занятиях пустое, громкогласное кимвали и все, ничего больше. Кимвали и все.
empty timbres or what they call it. Empty sounds without substance. That's all. No substance. Besadrjani. Shume adni. Поэтому я не люблю шумных проповедников. Просто кричат, без сути. Ничего не дает. Но есть другие, которые пойдут на кафедру, начнут кричать, и все начнут орать в зале. Они, которые поднимутся, начнут кричать, тебя раздражается, и все, сейчас убежать вообще из зала. Какая же разница между тем и другим? Одни крики, это озвучивание крики неба. Он уже там был. А вот второй пустое подражание, потому что он думает, что это крики производят чудеса. Так что не копируйте программы, потому что где-то работает. Та сила за программой, которая заставляет его работать, заключается и находится на горе. Когда ты можешь пробиваться с ним. И дам тебе, поднимись на гору, прибудь там и дам тебе. Ты не можешь подняться на гору, друзья, чтобы не вернуться порушением. Дам тебе. Дам тебе. Дам тебе. Дам тебе. Дам тебе. То есть он не оставляет даже сомнения. То есть иди не сомневайся. Даже не думайся сомневаться. Поднимись. Дам тебе. Ну дам. Не может быть дам. Может быть, ну, посмотрим. Возможно, что-то получишь. Ну, может быть, тебе повезет. Разве так написано? Не понял. Однозначная категоричность. Да, тебе еще. Поднимись сюда на гору. И все, у тебя оно есть. У тебя оно что? Есть. Есть. Так что человек, который занимается именно Богом, не может быть пустым. Либо он насыщен дарами Духа, либо он наполнен силу помазания Духа Святого. Либо он насыщен словом, либо он Богом поставлен непоколебимым авторитетом, либо он утвержденный властью, но он что-то обладает, он чем-то обладает, он чем-то вернулся. Поэтому единственное служение, которое у вас должно быть, умоляю вас, научитесь заниматься только одним занятием – Богом. А как по поводу церкви? Я не знаю, сколько проблем. Пускай все эти занятия будут как бы вашим хобби. Это как я отдыхаю быть пастором. Отдыхаю и наслаждаюсь этим делом. Но вы знаете, где я напрягаюсь и потею, где я потею, это нелегко, когда мне надо искать Бога.
я составляю себя, хочу, не хочу, хочется, не хочется, я себя загоняю. Вот это есть мое единственное служение. Вторым служением подобное, это семья, это женой, во-первых, не тоже семья вообще, женой прежде всего, где я еще чуть-чуть напрягаюсь, чтобы сделать счастливым. Я вам скажу, легче быть пастором, чем мужем, быть мужем. Еще раз скажу. Легче быть успешным пастором, чем быть успешным мужем. Может быть, вы никогда не задумались об этом? Теперь думайте. Или кто-то говорит, что пастор соврал. Конечно, каждый может быть называться мужьями или мужем, но вот быть, тем более и успешным, надо заниматься этим. Поэтому бывает так, что успешные люди в каких-то сферах жизни бывают неуспешные. Вы знаете где? В собственном доме. Я думаю, не надо туда въезжать. Не надо туда въезжать. А? Важно, да? Все равно сказать или что ли? Их сегодня помазывают. Надо, чтобы они знали на что, да? Да. Ну, время уже прошло. Но я хочу вам сказать, что один стих только рассмотрел. Только 12 стих. А там 10. Что тогда будет, когда я дойду до всех остальных 10? Страшное дело. Никто уже не останется, наверное, не спящим. На этом закончим. Дайте Богу славу.